Их это было нам подарок, человек. как было вот, Мы разъявим. Да, Села нам подарок большой. И это было при... предупреждение еще раньше. Тут двое ходило типа. Они нам еще сказали, что вы будете гореть скоро в синим пламенем. И так оно вышло. Но это им обойдется очень плохо. Расскажите, пожалуйста, что произошло еще? Что раз. произошло? Я шел из магазина, пошел покупать все греки. Иду обратно. Я не пошел сюда, тут стоят два человека, два молодых парня с пакетом. и они у меня спрашивают, как пройти до Укордома. Я говорю, вот по вниз. В это время загорается сич. Пламя. Я бегу туда, они кидают по цепалатку канистру с бензином и запаливают здесь. Нет, там у нас нема людей. Там она у нас закассирована, как ребята память. на востоке, Там работают, там ребята все находятся в данное время на востоке. Здесь и люди. Я кидаюсь сюда, Йотуши, в первую очередь. Все. Они дали он туда, а тот по, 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 по ту сторону. А тут у них стоит машина стояла. Он прыгнул в машину и уехал. Фернолирует. Они, Фернолирует, да? да, черная. И они уехали. А мы пока тушили, пока то, все, то, че. Я же не буду бить из-за них. А У меня не попросил. Да приехал приехала буквально минут через 15. Сразу же. Сразу же. Сразу же приехали. А вы из какой сотни? Мы из Михайловской руку. Михайловская сотня, Михайловский Мы с первого дня здесь она была. На Майдане. Когда тут он первый раз... Это... раз. Сотник Спартак ваш? Да.

Забора, вот это я уже их собрал вот оттуда. Видишь, вот они. 20 бронежилетов. Те, которые были приготовлены для отправки на, на, восток. И что на восток? Еще вот они остался, на. Один металл. И вот так вот. вот. Ну, продукт. Гречка. Брал, И все это было вот. на восток. Это было все для отправки на восток. И должно было ехать туда. А так как его не маток. Так... Извините. Вот это иностранцам будет сейчас пища для развлечения. Да Пускай они думают. Вот, казаны, все, это же было все отправить, это чтобы туда отправить. Ну что, на металлоломку а, подачи. Ну а куда сейчас его? Что с них толку? Медикаментов. Мета... Люди под купицам не слить. Это, в... в... что... это, началу... это люди приносили. Сейчас материали. Люди сливали. покупали за свои деньги. Уже слили. За свои деньги. Ну что, надо третий Майдан делать, что ли? Будем делать. А, Мы а, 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 а если там там битнут, будет, так, так будет, так оно и будет. Почему вот это вот сейчас вот это Си 79, Си и 72 батальон? Да, и просто сдали. Да. Наглую. А самолет. Ну, можно расстреляли. Все, наглую сдали. А, вот, Их ситуация... сдали просто-напросто. И вот отсюда уезжал автобус, из вот. Майдана. 20, это, 38 58. человек. И всех перехватили, и всех говорит, опасали, всем теперь расстреляли. Свои же.